А перед началом этого ролика небольшая просьба к нашим зрителям подписаться на канал, поставить лайк. Ваша поддержка очень сильно помогает каналу развиваться и дает нам мотивацию каждый день выпускать ролики для вас с ответами на посягательство на нашу историю. Данный видеоролик не преследует цели задеть или оскорбить чьи-либо чувства. Ролик был создан исключительно в образовательных и познавательных целях. Берегите себя. В своем последнем видео Леймро говорил о феодализме чеченцев, о князях и зависимости от соседних народов, впрочем, ничего нового. Все то же, что и раньше. Находясь в таком положении, что ему должно было бы стыдно такое, пикнуть в адрес чеченского народа, потомственный Лей все никак не угомонится. Мы в этом ролике не будем говорить о князьях, которые долгое время правили над ингушами. Мы просто покажем вам один документ. Сборник сведений о кавказских горцах. Издание Кавказского горского управления. Тифлис, 1876 год. Цитата. «Отныне впредь навсегда, мы и потомство наше обязуемся, кабардинцам и чеченцам подать и отнюдь никаких не платить, как мы выплачивали ранее. А если же нарушим наши обещания и будем давать дань этим народам, тогда российское начальство имеет право поступить с нами, как с врагами». Конец цитаты. А если Леймро все-таки утверждает, что у чеченцев были князья, то они брали дань с ингушей, а ингуши платили дань чеченцам. Я прошу остановить это безобразие и не позориться. Или же покажите нам хоть одного автора, который бы писал, что чеченцы давали дань ингушам. У меня все. Отныне впредь навсегда, мы и потомство наше обязуемся, кабардинцам и чеченцам подать и отнюдь никаких не платить, как мы выплачивали ранее. Да,